Друзья, вот наконец-то дошли руки рассказать про наш барбекю-комплекс, который мы возвели в поселке Валерьяново. Данный барбекю-комплекс и выполнен на основе пространственного металлокаркаса большого сечения. То есть мы выбрали это не случайно, потому что нам хотелось, чтобы это выглядело стильно, современно. В основе конструкции вы можете увидеть массивные серые профиля. Размер этих профилей 80 мм. Почему ставка была сделана на такую конструкцию? Мы немало вложили усилий для того, чтобы разработать конструкцию надежной, долговечной, вариативностью по отделке. Ремонтопригодность, нельзя забывать про это. Наши конструкции не боятся холода, дождя, снега и так далее. Да, не раз мне лично самому приходилось разбирать испорченные барбекю-комплексы, которые стоят где-то в беседках, на них где-то попадает влага, они просто начинают разваливаться, кирпич растрескивается и так далее. Наша же конструкция сделана с гарантированным результатом. Мы даем на наши изделия гарантию на то, что они будут функционировать хорошо, как в закрытых, так и открытых помещениях. В чем преимущество этой конструкции? В том, что несмотря на то, что выглядит это массивно, очень достаточно так брутально, скажем так, при этом конструкция не требует серьезной подготовки фундамента. В нашем же случае барбекю-комплекс облегченный, но при этом он достаточно выглядит внушительно, он прямо очень прочный.